Президент России заявил, что готов к переговорам по Украине. Ой, господи. Надо, конечно, ему хоть взять советников прилично. И мы уже не говорим про, про Одессу, например, почему-то никто давно не говорит. Так что здесь ситуация плохая. Второй раз в него поверили русские люди, и он второй раз разочаровал русских людей. То, что, выявляется ультиматумы так и працюють. Чи як пояснити те, що старый хворий дит вылез из бункера. Щоб особисто відповісти Дональду Трампу. Звісно, він там, як завжди, почав в усьому звинувачувати Україну, але ж сам факт Ну і про хворого я не перебільшила. Президент здійснив Соєнного много по этому поводу заявлений. Во-первых, хочу сказати, що Росія ніколи не відкривалася від от контактов. З адміністрації сім штатів вітаю друзі! Це ваша улюблена рубрика обережно зомбоящик, і я Анастасія Норіцина. Сідайте зручніше. Зараз буде дуже цікаво. Розкажу вам про діалог Путіна і Трампа у деталях. Але ви, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк і обов'язково написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Начинаем со срочных новостей. События развиваются стремительно. Путин впервые только что прокомментировал заявление Трампа, которых уже не с честь. Президент России заявил, что готов к переговорам по Украине, но усомнился в их легитимности, если беседу вести с Зеленским, так как глава украинского режима подписал документ, который запрещает ему вступать в контакты с официальной Москвой. С Трампом, Путин сказал, у него деловые, прагматичные, доверительные отношения. Если бы в 2020 году у Трампа не украли победу, возможно, кризиса на Украине бы не случилось. Ну и еще на банковые западные миллиарды, цитата, хомячат за обе щеки. Слушаем Путина первая реакция на слова Дональда Трампа. У меня всегда были деловые, исключительно деловые, но... Э в то же время прагматические отношения такие и, и, и доверительные, я бы сказал. И я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в 2020 году не украли победу, то может быть и не было бы того кризиса на Украине, который возник вот в 2022 году. Что касается вопроса, связанного, скажем, с переговорами. И тоже в этом смысле мы всегда говорили, хочу это подчеркнуть еще раз, мы готовы к этим переговорам по украинской проблематике. Но здесь тоже есть вопросы, которые требуют особого внимания. Например, как известно, действующий глава режима в Киеве, когда еще был достаточно легитимным главой государства, издал декрет о запрете ведения переговоров. Так, ну по-перше, мабуть, всі ви помітили, як Путін щойно смачно підлизав американському президенту, заявивши, що в 2020 році у Трампа вкрали перемогу на виборах. А от якби її не вкрали, то цієї війни не було б. Цю тезу і сам новий старий президент США постійно повторює. Але тут Путін йому прямо сказав, що з ним би він типу домовився. Звісно, що бреше по друге заява про заборону зеленського розмовляти з Путіним, це намагання спихнути на Україну те, чого сам Путін робити не хоче, мовляв, Україна не буде з нами розмовляти, та й юридично це будуть нелегітимні переговори. Я по базовому образованню, як зв'язана юрист. закончив юридичний факультет Петербурзького, так Ленинградського університету. Я можу вам сказати, що якщо в рамках действующей, действующей нормативної бази переговори почнуться, то вони будуть строго говорять нелегітимними. А це значить, що і результати этих переговорів можна буде объявить нелегитимными. Для цього бридкового старого діда переговори будуть завжди нелегітимними, навіть якщо Зеленський зніме заборону. Бо якщо уявімо зараз і підписувати якусь угоду з РФ. То Путін через рік, через два скаже, що вона взагалі не дійсна, і знову нападе. А чому не дійсна? Ну бо ж для нього вся українська влада нелегітимна. Тому справа тут точно не в декреті зеленського. Дійстуючий режим в Києві з удовольствием отримує так, сотні мільярдів від своїх спонсорів. Извините за простоту вражені за простоту народних вражень. Як... У нас говорят, в народе хомячат с удовольствием эти сотни миллиардов за обе щеки, но э, выполнять э, указания своих спонсоров, а мы знаем, что такие указания есть. Э, отменять принятый указ о запрете переговоров не спешит. Но я думаю, что в конце концов э, те, кто платит деньги, должны все-таки заставить его это сделать. У офісі президента цю маячню божевільного прокоментували так: Путін намагається просувати ідею переговорів із США, але в нього є умова. Він хоче домовитися про долю Європи без Європи і прагне говорити про Україну без України. Цього не буде. Путіну давно потрібно повернутися у реальність самому, ну або ж його повернуть. Написав голова офісу президента Єрмак. Я думаю, що це найкращий варіант. Давно пора його спустити з небес на землю, ну чи витягти з глухого бункера. У Трампа є всі можливості це зробити, тим паче, там на болотах його й справді бояться, бо так вже розійшлися. І так Дональд Трамп пред'явив ультиматум Росії і обратився к Путіну через письмецо в інтернеті. Начал он с комплиментов, признался в любви к российскому народу, как мы раньше с вами жили без этой любви, я не знаю. А потом перешел к угрозам, пообещал новые невиданные санкции, если в ближайшее время Москва не пойдет на сделку по Украине. Судя по всему, уложиться нужно в те самые пресловутые 100 дней. Речь, как он написал, о полной блокировке российского экспорта в США и другие страны. Ну то есть речь, видимо, о вторичных и третичных санкциях. Торговля с самим Вашингтоном фактически не существует. Ну и для понимания, почему нам не страшно. Только за прошлый год США наложили на Россию внимание 2295 новых рестрикций. Что касается сделки по Украине, которую Трамп решил продавить, словно он танк Абрамс, то Вашингтон, кто бы ни возглавлял Белый дом, не должен забывать, что угрозы в адрес России давным-давно не работают, и многие уже пытались поугрожать. Ох, ну и сармат на фоне, а як же, щоб уси боялись и не насмехались. Але выходит постійно навпаки. Чтобы розуміли, теперь там на России Трамп есть системным врагом, а как же ваше вот Трамп придет, порядок не ведет, не працює? Ну Трамп уж, конечно, разочаровал, так почти, дока кон... ну все-таки есть надежда. Почему? Потому что он тоже второй раз в него поверили русские люди, и он второй раз разочаровал русских людей. Да, Троица а мы Бог, да? это вот вообще просто Удивительно. Но, но тем не менее. Мы продолжаем надеяться. Да, мы все-таки, тут есть нюансы, есть... Почему мы продолжаем? Ладно, мы хихикаем, но не надо надеяться. Ну, честное это слово. Не вопрос, не он по... как будто бы не за нас. Вот все на это указывает. Правильно, правильно. Он как бы не за нас. Но? Но мы молчим. Так. Почему? Значит, что-то происходит. Вот, я просто отвечу, как. Не, ну просто странно было бы реагировать на письмецо в интернете. Но я мы не... большая страна, у нас есть ядерное оружие. Какое, черт, побери, письмецо в интернете. Я... О, ну и куда ж без ядерного величия? Олажка, у них теперь одна одно орешниковое. Про него, до речи, теж не забыли. Я-то могу ответить. Вы, да. Как русский народ. Он да, вращай к русскому народу, и я все-таки представитель русского народа, 500 тысяч за мной стоит. Ну, подбирая Это... слова. Ну, конечно. Да, ну потому ну, что нет. у русского народа разные все, к Трампу отношения. Мы исключительно все в рамках дипломатии. Разумеется. Вот. То есть ну, можно ответить так. Дональд, ну если ты хочешь говорить серьезно, давай сядем и будем разговаривать. Так. Вот. А пугать нас санкциями, тарифами, это пугай канадцев. А мы уже пуганы Мы уже настолько пуганые, что нас пугают уже как минимум три года уже от начала до конца уже так пугает, что ну просто уже пугаться нечему. Это второе. Как бы вот так вот. Ну и третье, я бы, так сказать, в ответ запустил орешник по какой-нибудь цели. По Киеву там. Ну так, чтобы было понятно, что ну если вы, то ну, вот так. Вот такой ответ, чем Берлин. Ну мне так кажется. Тобто в будь непонятной ситуации ситуації запускає в том числе на що від Правильно, Оля, правильно абсолютно може порадити Трампу в будь-якій непонятній ситуації запускати тамагавки по Москві? Бо це ж не скільки треба бути ідіотами і терористами, щоб таке ляпати, не подобається Трамп так і бийте по Трампу. Ну от спробуйте. До речі, там ще один алконавт це пропонував, але чомусь Соловйов його почав відмовляти від такої ідеї. Ну, може бути, я не знаю. Може, нас президенту теж вуксі завести аккаунт і отвічати тому штурм. А лучше відповідь був би хороший ядерним взривом на нову землі, чесно говоря. Молчив де взирають Лондон. Нет, Лондон это вообще, это Правильно. даже речи нет. Чего он новую землю-то мучить? Вот. Надо Лондоном, они подумают, что это так фейерверк. Да, что-то прилетело слегка. Ну, ну это, это, это чех хапствует, это с нами что, как разговаривают, как с кем? Мы говорим, вот Трамп, Трамп. Кому он угрожает? Нам, что ли? Сегодня, наверное, такой краеугольный камень это состояние нашего общества. Да, мы сегодня констатируем, что подавляющее большинство объединилось вокруг президента. Но посмотрите, как по некоторым даже вот по каналам идет. Трамп прекратит войну. По нашим, не по американским, не по этом, украинским, европейским. У кого-то своя паника, понятно все это. Какую войну прекратим? На каких условиях? Что нам санкции введут? Кого он изолирует? Россию? У него пуп не развяжется, честно говоря. І ми повинні побігити. У нас не должно остаться вот этой крваточі ради, которая в будь-який момент знову на нас спадеть війною. Ох, і розійшовся Гурульов. Цікаво, а що ж він буде говорити, якщо Трамп від погроз перейде до дій? Або ж якщо Путін сам до нього прибіжить і буде просити про переговори. Ну бо таке теж може бути. От пропагандистка Скабєєва це розуміє, і вона вже почала закликати зомбонаселення ні літати в облаках і ні пітати ілюзій. тех иллюзий, про які она сама рассказывала. Ну и что касается санкций, запугивания санкциями или тарифами, чтобы не витать в облаках и не питать ненужных иллюзий, мы, разумеется, верим в нашу победу, исходим из, этого, из того, что это случится, но надо быть сконцентрированными и очень внимательно, в том числе, реагировать на заявление Дональда Трампа. План у них максимально жестокий, коварный, и вот что они хотят. Очень неприятне для нашої економіки публікація в Тайм. А Тайм пише, що Путіну доведеться просити про переговори вже до кінця року, інакше в нього закінчаться гроші. У матеріалі йдеться про те, що це станеться в тому випадку, якщо Трамп перекриє Путіну потік надприбутків від продажу нафти за допомогою економічних санкцій. Видання додає, що зараз диктатор намагається приховати наскільки слабка російська економіка, підтасовуючи цифри. Насправді ж інфляція в Росії зашкалює. Річна наближається до 10%. І ці стрімко зростаючі витрати повністю лягають на плечі росіян. Пропагандист Соловйов вже шукає винного. Але ж це не допоможе. Допоможе лише одне: припинити війну. це От, представлення, що російська економіка терпить крах? А, тому що нас замедлили темпи росту. Но наше замедление темпов роста является искусственным, которое мегарегулятор ставил как основную задачу для борьбы с инфляцией. И не справился с поставленной задачей. Но зато теперь неспособность решить задачу в обозримые сроки привела к тому, что наши геополитические враги используют это как козырь в борьбе с нами. Я не хочу никого обвинять. Сейчас вопрос не в том, кто виноват? А вопрос в том, что делать. А, да, второе это была высокая ставка. Ставка, ставка, да. Высокая ставка. Инфляция и высокая ставка. А высокая ставка это то, что у нас было введено, чтобы погасить инфляцию. Но это побороло не инфляцию, а побороло темпы роста. И дает возможность Трампу говорить, что для того, чтобы разобраться с Россией, принудить, надо продолжать давление. О, критика от Центробанку. Самой Эльвиры Набиулиной. Цикаво. Ну а ще цікаво те, про що пише агенція Reuters. мовляв, Путін справді дуже розчарований через економічні проблеми Росії, і тепер він вважає, що досяг основних цілей в Україні, включаючи послаблення зсу і контроль над територією, яка з'єднує материкову Росію із українським Кримом. Ну вот, что до послабления ЗСУ, тут бы я посперечалась. та и, простой господи, Пригожин не даст брехать, что ЗСУ стали набагато сильнейшими. Та что там Пригожин? Он даже Скобеева-то признает. У российской страны есть преимущество, потому что действительно больше снарядов, больше техники, больше танков. Даже Дональд Трамп об этом говорит. Я правильно поняла, что идеологически накаченные и заряженные это сейчас... Украинцы. Да-да-да, у них же а собственно... оружие не закончится у нас. Да, совершенно верно. Чтобы Ведь было это понятно, это с кем ассоциирует. Идеологическая обработка украинцев как бы не не останавливается, и она, на мой взгляд, довольно эффективна. У них, если посмотреть, вот у них вот этого заряда хватает. А как раз проблема с боеприпасами и с экономикой. Да. В общем, я хотел бы на самом деле прийти. Откуда такие мысли-то вообще? Ну вот я там сейчас с ЛБС вернулся буквально неделю назад. А, у, а у, у тебя откуда такие мысли? Я у них там это понимаю. хватает. которые находится на фронте, и говорят, что у них как бы идиотизма не, хватает. Не, а вот идиотизма хватает. хватает. С идиотизмом не победишь, понимаешь? Надо, я о том и говорю. Надо, что надо понимать, не... зачем ты идешь туда. Чтобы вас рассудить, мы уже не первый год рассуждаем, и не первый месяц уж точно на тему того, что украинцы заканчиваются, оружия нет, мотивация на нуле. А украинцы но все пока, никак не закончится, они... и оружие еще остается. Я... Вы справедливо сказали: не, не, не рушится фронт. Все рушится, рушится, никак не обрушится. Да? И мы уже не говорим про, про Одессу, например, почему-то никто давно не говорит. Так что здесь ситуация плохая, в этом плане, довольно тяжелая. Но, короче, Дональд Трамп это лучший вариант для переговоров России. Ему плевать на НАТО, ему плевать на Украину. Друг, но он лучше, чем если. Балабака Малаха селі в таталальної. А знаєте, чому вони так впевнені, що Трамп кращий для них переговірник? Ну бо вірять, що зможуть поділити з ним світ. Ну і звісно, з сідзінпіном за словами аналітиків, Путін намагається провести розмову з Трампом, на якому обидва лідери могли б досягти домовленостей прийнятних для Москви. Ігноруючи при цьому українське керівництво, яке він назвав нелегітимним для Путіна. Ідеальним варіантом була б масштабна геополітична угода, подібна до тієї, про яку домовилися у Ялті лідери Великої Британії, США та Радянського Союзу після закінчення Другої світової війни, і яка передбачала повоєнний поділ східної Європи на радянську та західну сфери впливу. Мені здається, що в цьому вопросі, звісно, Трамп готовий. нам обещать, и он это уже делал, что Украина в течение ближайших 10 или 20 лет в НАТО не вступит. Но опять же, с точки зрения здравого смысла, какая нам разница на самом деле? Это для НАТО важно. Как он и, может обещать 10 лет, если приходит новая власть через 4 года и меняет решение? Это во-первых, а во-вторых, это можно положить на бумагу в конце концов, но мы знаем цену этим бумагам, во-первых. Во-вторых, вопрос заключается в том, что при том, что сегодня Украина является объектом, что на самом деле никакой проблемы нет в том, чтобы там присутствовали иностранные военные, наращивалось вооружение и так далее со стороны НАТО, на самом деле реал политик состоит в том, что вот то, что вы сегодня отвоевали, Российская Федерация, то у вас и останется в результате этих переговоров. То, что вы не завоевали, конечно, вам никто не отдаст. При этом совершенно нет уверенности в том, что это будет подтверждено какими-то международными гарантиями. И, наконец, последнее, что я хотел бы сказать по поводу переговоров с Украиной, уже с нашей точки зрения. У нас есть, безусловно, и риски, и проблемы как с продолжением военных действий, так и с достижением мира. И в том и в другом случае их надо взвешивать. Потому что мы должны видеть, в чем цели, в чем перспективы войны, в чем цели и перспективы мира. Достигаем мы или не достигаем своих результатов. Я слабо себе представляю, что мы могли считать ситуацию на самом деле гарантированной на будущее, в том числе и мир, если на Украине сохраняется тот режим, который сейчас есть, если вместо демократии на Украине царит диктатура, если русскому языку, русскому человеку на Украине нет места, если церкви закрываются, а веру запрещают. Максималистские вимоги, поширювані прокремлевскими яструбами, свідчать про готовность Путина Продовжувати війну проти України, якщо він не отримає від Трампа того, чого хоче. Кремль не шукає переговорів заради переговорів і він добиватиметься капітуляції України. Однак таке підняття ставок для Путіна є ризикованим. Західні журналісти наголошують, що навантаження на російську економіку, яка й без того постійно зростає, та високі витрати на війну, які можуть ще більше посилитися. Сильно вдарять по Росії, якщо Трамп втілить свої погрози щодо санкцій. Головною ж небезпекою для Путіна є ймовірність того, що президент США може посилити економічний тиск на РФ, знизивши ціни на нафту. Wall Street Journal пише, що попит Трампа запугать русських постом в соцсетях провалились. Русские просто пожали плечами. Ніякої стратегії у Дональда нет. А все, що он говорит, це емоції. Не думаю, що для Росії заяви Трампа це порожній звук, бо вони б так не істерили, могли б просто ігнорувати. А тут все ж болюча рана, економіка, яка скоро взагалі може загноїтися. Этот, значить, вновь визбираний, сейчас віщає, ну который пристолк нам со своєю любов'ю. там вещает в удовольствие, пугает их, говорит, я сейчас цены туда пониже, сюда пониже, давайте все инвестиции к нам, мы вообще все плохие, все остановлю, всех... -то". Ой, господи. Надо, конечно, ему хоть взять советников прилично. Вот вчера написал какую-то писульку. Ну, читать противно. Но они ставят задачу уничтожения России. Я этого не скрываю. Всі розсуждені європейців, всі розсуждені американців строятся на базові моделі. Росія не будет использовать ядерне оружие, всі їх розчети только уверен, що ми увидим применение ядерного оружия. Ну і поки тут расисти погрожують, Трамп знову закликає ОПЕК знизити ціни на нафту. Президент ша вважає, що це один зі способів швидко зупинити війну. Мы хотим остановить это. Один из способов остановить это быстро, чтобы ОПЕК перестал зарабатывать столько денег и снизил цену на нефть, потому что сейчас она высокая и им это выгодно. А при высоких ценах эта война не закончится так легко. Так что ОПЕК должен взять себя в руки, снизить цену на нефть, и тогда эта война сразу прекратится. Это хороший план, и нам действительно будет тяжко. Если он предпримет то, что он обещал, но тяжко вот будет так. и ему, и саудовская Аравия совершенно точно на это не пойдет и ОПЕК не согласится, вот я потому правильно. что мы входим я в ОПЕК, тоже. а саудовская Аравия хочет денег зарабатывать. Ну то есть такой себе план. Ну, план диевый, бо як пишуть аналитики BBC, Трамп может досягти своего, якщо втілить у життя головну свою погрозу Обкладе весь світ імпортними тарифами на постачання товарів до США. Подібний хід разом з іншими починаннями Трампа загрожує розгоном інфляції та гальмуванням світової економіки. У цьому випадку впаде попит на енергоносії, а слідом і ціни, як це було під час ковідної кризи, після якої Трамп програв президентські вибори Джо Байдену. Але ж це його останній термін, ймовірно. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.